Серед тих, хто активно готував цю книгу і працював над підготовкою рукописів, я хотів би назвати Юрія Анатольовича. Я запросив би вас до слова. Будь ласка, Юрій Анатольович, нести. Зокрема, вже на... Останньому етапі, коли йшлося про підпис фотографії, і шейки з як завжди, ретельно, уважно. І... Я не можу кожному з наших співробітників сьогодні дати слово, але кожному подякую і вам слова. Спасибо. Я хочу сказати, що звращення кістокам. в любом в любом деле в любой области это жизненно важно сказать необходимо с какой-то периодичностью <свес> трудно сказать с какой для каждого человека <свес> и для каждого общества это по-разному но хотя бы с какой-то иногда возвращаться к истокам и пересматривать те основы, с которых строят нашу жизнь. Эта серия свидетели правды создана именно создавалась именно для этого, задумывалась и создавалось именно для этого, для того, чтобы создавать книги, возвращающие нас к истокам. И для нас большая радость и большая удача, и большое счастье, что в, эту серию, что в этой серии вышло, вышли проповеди отца Анатолия Жироковского, которые до этого никогда не отдавались и не были известны даже некоторым исследователям его творчества. Чтение этих проповедей, ну, кто-то уже успел ознакомиться с ними, кто-то нет, большинство скорее нет. Я просто свое впечатление человека, работавшего с этими рукописями хочу поделиться. Чтение этих проповедей производит впечатление пробуждения, пробуждения и отрезвления пробуждение после какого-то не сна, то хотя бы этот ремонт. Именно потому, что Отец Анатолий – это человек, переживший глубоко самые основы христианства, основы Христовой и сумевший, благодаря, ну, благодаря очень многим факторам, благодаря тому, что он человек из образованной среды, своим учителям, землярскому, гравцам, Тиньковскому, сумевшего это неодно ярко, точно и очень впечатляющим образом произошло. И вот э, знакомство с этой книгой, с этим проповедями 20-х годов, времени, когда горела земля, когда никто не был уверен. В завтрашнем дне никто не понимал, что происходит, собственно говоря, и почему это происходит. Чтение против производит усиление духовного отрезвления. Я должен сказать, что то, что произошло, ну, и это, знакомство с такими книгами, с, с этим наследием новомучеников, Производит, э, по-настоящему удивляет, по-настоящему изумляет то, что произошло вот, тогда, когда, после большевистского переворота, было удивительно, удивило в общем, всех и, прежде всего, удивило самих большевиков, самих гонителей. Никто не ожидал, что церковь, которая, казалось бы, уже почти разложилась, почти сослалась с государственным аппаратом, стала бюрократической какой-то системой что она таит в себе живые силы, которые способны дать свидетельство такой силы мученичества в таком масштабе и такой, силы. И вот это вот удивление, вот это вот столкновение с этой реальностью, с живой реальностью церкви, которая оказалась, стоилась под пудом и не было, и на поверхности почти не проявлялась предреволюционные годы. А, вот это вот поражает, поразило прежде всего гонителей и поражает историков, поражает всех исследователей, всех, кто сталкивается с этой ситуацией. И вот это вот наиболее ярко, наиболее ярко выразилось в этих группах. Свидетельство человека, который через себя пропустил, пережил самые истоки христианства и явил их в такое страшное время. Спасибо.